Подскажите, вот мы встречаемся, да, на утреннем уроке, мы читаем статьи Рабаша, есть еще там шаббатный урок, какие-то конгрессы, ешиват, но по сути у нас вот нет возможности, как эту любовь открыто демонстрировать. Вот если вы помните, когда-то был питерский конгресс, где мы делали упражнения, там, глядя в глаза, говорили комплименты, ну, такие противные вещи для эгоизма были очень. Они, может быть, были эффективны, я не знаю, но сейчас мы ничего подобного не делаем. Вот то, о чем пишет Рабаш, оно как-то сухо где-то остается как знание. Вот я стесняюсь, во-первых, говорить про любовь, я стесняюсь говорить комплименты. И, в принципе, мы, наверное, все стесняемся, и мы ничего такого не делаем подобного. О чем, как эта любовь вообще раскрываться должна? Это без слов. Это без слов. Все эти упражнения, когда ты смотришь в глаза товарищу, это вещи зависят от характера человека и от лицедейства, которое есть в нем. Я не думаю, что так нужно делать. Я не видел этого у каббалистов. Ты должен просто почувствовать, что товарищи относятся. Мы должны это делать без слов. Что товарищи относятся друг к другу, каждый согласно мере своей, согласно характеру своему, что товарищи относятся с любовью, они хотят делать добро другим, потому что они хотят эту группу, они хотят этим уподобиться Творцу, чтобы доставить наслаждение Творцу. Так мы должны смотреть на это. Можно сказать, что это само придет, нужно просто выполнять то, что вы говорите. Если вы хотите относиться с любовью друг к другу, товарищи почувствуют это. Товарищи почувствуют это раньше или позже. Это произойдет достаточно быстро. Все зависит от намерения сердца.